Здравствуйте. Все вы знаете, что в наше непростое время без рекламы выжить сложно. Особенно реклама нужна тем, кто ведет свои блоги и каналы. В этом я от других ничем не отличаюсь. И поэтому тоже хочу прорекламировать в данном случае моем средство от кашля. Это самый верный способ не кашлять. Итак, раз. Два. И три. Это самое верное средство от кашля. Вернее, не бывает. Не благодарите. Пользуйтесь.